Один украинский военнослужащий погиб и еще один был ранен в зоне проведения АТО. В штабе спецоперации сообщили, что это случилось в селе Лебединское, где базируются наши войска. Всего же боевики 57 раз открывали огонь по позициям украинских защитников. Под массированный обстрел попали также Широкино, Водяное, Марьинка и Авдеевка. Тут вновь открывали огонь из крупнокалиберных орудий. На Луганщине обстреляли город Попасное и поселок Крымское. Також бойовики відкривали вогонь по контрольному пункту в'їзду-виїзду Гнутове. В цей час пропуск громадян вже не здійснювався, тому цивільних на об'єкті не було. Окрім південних рубежів, бойові дії велися у Красногорівці, там окупанти теж застосували міномети. У Гранітному українські війська відбили атаку бойовиків на наш опорний пункт.